джема. Наверное, лучше вот эти. Хотя нет, вот точно вот эти. Со слоником. Все, жду доставку. Так. Точно пока включу передачу. Позаниматься. Так. Какую выключить передачу? Ты зацени наш герб. На мужчин Лола завтра. Ко мне уже давно нужно было прийти. Срочно позвонить. Алло, мы у вас тут часы заказывали, а где они? Хорошо. Сказали через 5 минут. 5 еще не то, что мне сказали, мы посылочку оставим. Так. Так, алло, здрасте. Моя посылочка пришла. Да, сейчас открою дверь. Так, ребят, по-моему, мои часики пришли. Так, да, ребят, это мои часики пришли. Вот, смотрите. Так, сейчас я пойду на коврик сяду. Вместе с вами, чтобы распаковывать мои часики. Все, ребят, я пришла уже на коврик. Сейчас мы с вами будем распаковывать вот эти часики. Они бантики. Вот, ребята, мои часики. Короче, вот смотрите. У них тут слоник.
И они, кстати, работают. Да, их даже слышно, они работают. Но вам, наверное, слышно не будет. Понятненько. Так. Вот какие они длиной. Так, меня беспокоит, почему они такие выдранные. Ну, ничего страшного. Сейчас мы их оденем. Ой, ребят, смотрите, как они не идут, хотя я их еще не одела. Так, я специально выбрал такие там... Там были много какие, но... Так. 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 Сумни. Все, ребят, вот мои часики, у меня ручки. Смотрите, вот. Там тоже 2 кольца. Клево. Смотрите, ребят, одно колечко это совушка. Вот, смотрите. А одно колечко это вот корона. Одно колечко не сюда. Совушка одевать. Вот, ребят, я делала эти колечки. Круто, я рада, что пришла моя посылка. Так. Стоп, мне кто-то звонит на планшет или мне показал? Алло? А это кто? Придете? Это кто? Диан, ты? Рита? Кто это? Трубку положили. Наверное, перепутали. Опять звонок. Ребят, хоть вы меня не беззвучно, но правда не звонят. Алло? Сейчас подключусь. Алло? Вы, наверное, номером ошиблись. Кто это? Это Диана или Рита? Соня? Сабрина? Ребят, я не знаю, кто это. Мне кто-то звонит, я лучше отключу. Сейчас выделю планшет. Серьезно, смотрите, я его отключила. Так. Подключение к сигналу я тоже сейчас все отключила, отложила. Так, ребят. И... Да блин, так кто мне пытается позвонить кто-то? Вот. Так. Сейчас мы с вами... Не знаю, что будем делать. Так. О, привет, Диан, как дела? Да нормально. А почему ты отправляешь голосовые? Да потому что мне скучно. А писать что, не можешь? Да неохота, блин, потом придется писать. Чего? Чё? Да неохота, говорю, потом придется писать. Ясненько. По Вайберу не хочешь, что ли, переписываться? Да, что-то не очень. Понятно. Ребят, мне опять звонят. Алло? Кто это? Вас плохо слышно. Кто ко мне должен прийти? Я слышу, что вы ко мне придете. Алло? Короче, ребят, я не знаю чисто, кто это. Так. Угу. Алло? А что вы рядом? Откуда вы знаете, где я живу? Короче, ребят, кто-то говорит, мы знаем, где ты живешь, мы там уже рядом. Я не знаю, мне кажется, это какая-то девочка просто надо мной шутит. Вот. Ребят, вы это слышите, кто-то стучится. Надо поймать доступ к камерам возле моей двери. Входной. Кто ко мне? Ребят, я, конечно, не знаю, что это и кто это, но это какая-то девочка была по телефону. Но она в каком-то черном халате обмотана с головой. И там на лице какие-то
У нее все лицо зеленое, я практически ничего не вижу, ребят. Мы не сможем до них добиться. Блин, ребят, мне все страшно. Вы это слышите? Блин. Стоп, это же моя соседка Лера. Она надо мной просто издевается, ребят. Все, блин, мне как-то не так страшно, потому что это моя... Опять стучит. Это моя соседка Лера, вот. И мне уже не очень страшно как-то. Вот. Вот так вот. А пока всем пока. Вы были на канале Анастасия Ульянова. Не забудьте подписаться на канал, поставить колокольчик и не забудьте поставить лайк. Пишите в комментариях, испугались ли вы реально.